На данном этапе проведены все демонтажные работы. Удалены все перегородки, все отделочные слои, все инженерное оборудование и все коммуникации. Только строительного мусора было вывезено более 3500 кубических метров. Чтобы человеку оценить объем выполненных работ, можно себе представить автопоезд из 200 большегрузных машин. Внутри это будет совершенно новое здание. Планировка помещений будет удобней и эргономичней. Для посетителей комфортные зоны ожидания. Для самых маленьких посетителей игровые зоны. Комфортные рабочие места для медицинского персонала. Да и здание снаружи сильно преобразится. Здание будет утеплено в соответствии с современными требованиями по теплосбережению. Лицевые панели будут изготовлены из высокопрочного и зарекомендовавшего себя стеклофибробетона. Срок службы такого фасада составит более 50 лет.